Приветствую тебя, дорогой подписчик. На моем канале будет много интересного контента. Подписывайся, ставь палец вверх и оставляй комментарии. Солнце в буше не просто греет, оно давит. К полудню оно превращается в раскаленный молот, выбивающий искры из сухой травы и превращающий воздух в дрожащее марево. Майкл привык к этому зною за 15 лет службы в национальном парке, но сегодня жара казалась особенно зловещей. Он услышал их раньше, чем увидел. Пронзительный, похожий на безумный человеческий хохот, лай гиен разрезал тишину саванны. Этот звук всегда означал одно — кто-то умирает долго и мучительно. Майкл свернул с наезженной тропы и продрался сквозь заросли кустарника. Перед ним открылась сцена, от которой даже у опытного рейнджера похолодело внутри. Старый самец, чья грива была усеяна шрамами и опалена солнцем, стоял в нелепой, унизительной позе. Его массивная голова намертво застряла в узкой развилке древней акации. Видимо, лев пытался достать остатки добычи, затащенной туда леопардом, или просто проявил неосторожность, но теперь он был беспомощен. А вокруг него, словно серые тени, кружили гиены. Их было не меньше 10. Они чувствовали слабость гиганта. Самая смелая из них уже подбиралась к задним лапам льва, скаля зубы. Лев глухо рычал, его мощное тело содрогалось от бесплодных попыток вырваться, но дерево держало его крепче стальных тисков. Майкл замер, сжимая в руках винтовку. В голове всплыл первый параграф устава. Рейнджер не имеет права вмешиваться в естественный ход событий. Жизнь и смерть в дикой природе подчинены своим законам. Гиены — тоже часть экосистемы. Смерть старого льва — это пища для других. Но когда лев повернул голову, насколько позволяло дерево, и Майкл увидел его правый глаз с характерным бельмом и глубоким шрамом через всю морду, устав перестал существовать. Это был шрам. 5 лет назад Майкл, тогда еще новичок, оказался в западне. Его джип заглох в высокой траве, а через минуту он обнаружил, что находится на пути миграции стада слонов. Разъяренная слониха-матриарх, защищая детеныша, уже неслась на машину, готовую превратить ее в груду металлолома вместе с водителем. В тот момент из зарослей выскочил этот самый лев. Он не охотился. Он просто оказался там и, защищая свою территорию или по какому-то иному, недоступному человеку мотиву, бросился на перерез гигантам. Рык шрама заставил слонов на мгновение замешкаться. Этой секунды хватило, чтобы Майкл завел мотор. Лев тогда получил сильный удар бивнем, но выжил. «Сегодня мы квиты, старик», — прошептал Майкл. Он не мог стрелять на поражение. Это было бы двойным нарушением. Майкл вскинул винтовку и выстрелил в воздух. Грохот на мгновение парализовал стаю. Гиены отпрянули, но не ушли. Они видели, что человек один, а добыча слишком заманчива. «Пошли вон!» — закричал Майкл, делая шаг вперед и размахивая руками. Одна из гиен, самая крупная самка, внезапно метнулась в сторону. Майкл не успел среагировать, он следил за львом. Острая, обжигающая боль прошила его голень. Гиена вцепилась в ногу и тут же отскочила, оставив рваную рану. Майкл упал на одно колено, стиснув зубы. Он снова выстрелил, на этот раз почти под ноги вожаку стаи. Земля фонтанировала пылью. Наконец, трусливая натура падальщиков взяла верх над голодом, и стая с воем скрылась в колючем кустарнике. Рейнджер тяжело дышал. Нога пульсировала, кровь быстро пропитывала штанину цвета хаки. Хуже всего было то, что при падении рация выскользнула из крепления и, ударившись о камень, превратилась в бесполезный кусок пластика. Помощи ждать было неоткуда.
«Тише, парень, тише». Майкл подполз к дереву. Лев замер. Он больше не рычал, только тяжело, хрипло дышал. Его глаза, желтые и глубокие, внимательно следили за каждым движением человека. Майкл знал, даже раненый и застрявший, лев может убить его одним ударом лапы, если дотянется. Он достал из заплечной сумки небольшую ножовку и тяжелый мачете. Пила вгрызлась в сухую, твердую, как кость, древесину акации. Каждый толчок отдавался вспышкой боли в раненой ноге. Пот заливал глаза, смешиваясь с пылью. Прошло, казалось, несколько часов. Дерево поддалось. Майкл вставил лом-монтировку в расщелину и, собрав последние силы, навалился на нее всем весом. С громким треском ветка лопнула. Голова льва резко дернулась, и он, не удержав равновесия, рухнул на бок. Майкл отполз назад, прижимаясь спиной к камню. Он был уверен, что теперь лев либо убежит, либо, повинуясь инстинкту, нападет на него. Шрам медленно поднялся. Он встряхнул гривой, из которой посыпалась кора и щепки. Его мышцы перекатывались под кожей, как живая ртуть. Он посмотрел на Майкла. Рейнджер затаил дыхание, его рука лежала на рукояти ножа, хотя он понимал, что это бесполезно. Лев сделал шаг к нему, понюхал воздух, пропитанный запахом крови. Затем, к изумлению Майкла, хищник просто лег в 3 метрах от него, положив голову на лапы. Он не уходил. «Ты чего ждешь?» — хрипло спросил Майкл. «Иди к своим». Но лев не шелохнулся. Майкл понял, что не дойдет до лагеря сам. Кровопотеря и жара делали свое дело. Сознание начало мутиться. Он соорудил тугую повязку из разорванной рубашки и, опираясь на винтовку, как на костыль, двинулся в сторону базы. Лев встал и пошел следом. Это была сюрреалистичная картина. Хромающий, окровавленный человек и огромный старый лев, идущий в паре шагов за его правым плечом. Внезапно Шрам замер и издал низкий, вибрирующий звук, почти ультразвук, от которого задрожали кости в груди Майкла. Из густой тени одинокого баобаба вытянулась гибкая пятнистая тень. Леопард. Он караулил раненого человека, считая его легкой добычей. Но увидев, кто сопровождает добычу, леопард буквально испарился, взлетев на дерево с невероятной скоростью. Шрам даже не обернулся. Он продолжал свой путь, исполняя роль почетного караула. Когда они достигли границ территории прайда Шрама, солнце уже начало клониться к закату. Из высокой травы показались головы львиц. 2 молодые самки, учуяв чужака человека, припали к земле, готовясь к прыжку. Их хвосты нервно дергались. Шрам вышел вперед. Он издал короткий властный рык, который Майкл никогда не слышал прежде. Это был не боевой клич, а приказ. Львицы замерли. Шрам подошел к Майклу, на мгновение коснулся его плеча своим жестким боком, жест почти кошачьей нежности, и глухо заурчал. Львицы расслабились. Они поняли — этот двуногий под защитой вожака. В этот момент в небе послышался стрекот лопастей. Коллеги Майкла, обнаружив его отсутствие и пустой джип, подняли вертолет. В госпитале заповедника было прохладно. Ветеринар Сара, старая подруга Майкла, накладывала швы на его ногу. «Ты сумасшедший, Майк», — ворчала она, но в ее глазах светилось восхищение. «Ты нарушил все инструкции, но то, что рассказали пилоты...» Они видели, как лев стоял над тобой, пока они не приземлились. Он не просто стоял, Сара, он возвращал долг. Шрама тоже не оставили без внимания. Сара и ее команда выследили его на следующий день, дистанционно ввели снотворное и обработали раны на шее и морде, которые он получил, пока сидел в ловушке.
Ему ввели курс антибиотиков и витаминов. Через месяц Майкл уже без костылей, но с заметным шрамом на голени, приехал к границе северного сектора. Он заглушил мотор джипа и стал ждать. Он знал, что шрам где-то рядом. И действительно, через 10 минут из травы показалась знакомая седая грива. Лев выглядел намного лучше, бока округлились, шерсть лоснилась. Майкл вышел из машины и сел на капот. Между ними было метров 15. Лев подошел ближе, остановился и внимательно посмотрел на человека. В тишине саванны, где обычно слышны лишь кузнечики и шелест ветра, раздался странный звук. Это не был рык или рычание. Это было глубокое, вибрирующее, бесконечно спокойное мурлыканье. Так мурлыкают домашние коты, устроившись на коленях у хозяина, только в 1000 раз громче. Майкл улыбнулся, и на глаза его невольно навернулись слезы. За всю свою карьеру он получал награды, грамоты и благодарности от руководства. Но этот тихий звук от самого опасного хищника Африки стал для него самым важным признанием в жизни. Мир дикой природы жесток, но в нем есть место для памяти. И Майкл знал, пока шрам жив, в этой части саванны у него есть не просто подопечный, а настоящий друг.